На данном видео можно видеть, как дует ветер после установки проставок под ветровое стекло. Боковые разлетаются в стороны, все нормально. Центральная засасывается под ветровое стекло, что может говорить, что за ним образуется сильное разрежение, то есть тебя будут затягивать вперед. Требует доработки, предлагайте ваши варианты. Дальше я рассказываю быстренько, как нарисовать все это дело на бумаге, потом перенести на железо. Коротко и по делу. Низ, нижняя часть кронштейна рисуем 3 сантиметра, вверх 4. Берем половину, то есть 1,5 сантиметра, проводим ось. Снизу также 1,5 сантиметра отступаем и 2 сантиметра вверх. Вот наше отверстие под болты. Дальше сколько мы хотим поднять от отверстия, допустим, вот сюда, от верхнего отверстия. 7 сантиметров. Кому 8, кому 9, кому 10, сколько хочется. Какое мы хотим смещение? По углам пофигу, просто. Либо сантиметр, сколько надо. Допустим, я хочу сантиметр. Отмерил в сторону. И косую линию. Чпоньк к отверстию. Все. Здесь то же самое. 1,5 сантиметра откладываем в сторону. 4 вверх. Раз. 2. Ну и соединяем, соответственно. Соединили. Здесь отступаем 1,5 сантиметра и 2 сантиметра. Раз, 2, вот. Все. Здесь я только ошибся. Здесь еще плюс 1 сантиметр. Итого у нас здесь получилось 8 сантиметров. Весь подъем. Вот он. 8 сантиметров от отверстия до отверстия.